Руша! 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 Солоха! Солоха! Эх, Солоха, Молоха! Ох, Солоха! Болит душа. Горит. Душа. Душа горит. Раньше времени напился. Нет, мне отдыха от тебя, пропащая душа. Ты что, не мог до вечера подождать? Это ты? Чего явился? Я тебя не звал. А меня звать не надо. Надо просто напиться до нужной кондиции. Ты что, зачастил с утра-то пить, Остап? У меня вообще-то своя личная жизнь есть. Я должен сопровождать тебя тут в твоих пьянках. Чего ржешь? Да какая у тебя личная жизнь, бесовская ты отродье! Передал подарок-то? Передал. Царица твоего сердца его благосклонно приняла. Да только не о тебе она грезит. Не обо мне? О ком же? Я первый парень на деревне. И богат, и умен. И женат, и стар. Ты в зеркало-то на себя давно смотрел? Глянь. Тут ты, нечистая сила, а не знаешь, что старый конь не портит борозды? Знаю, знаю. Он ее удобряет. Да ладно, ладно. Ну, пошутил я. И неудачно. Ну, ты сам посуди. Ну, не по зубам она тебе, Солоха. У тебя дочка, сам подумай. На 10 лет старше ее. Тем более, когда на деревне есть такие парни, как Вакула, кузнец. Вакула? Вакула! Он мой соперник! Да я его вот этими вот руками прямо в бараньи роги его сверну и тело в лесу закопаю! Ты чуть чересчур. Да ладно, женится скоро уже твой Вакула на Пелагее. Успокойся. Впрочем, видела я, как они тут ворковали с Солохой в сенях дома. Ох, нет! Убью! Убью, сукина сына! Ох, убью! Эх, убью! Я, конечно, извиняюсь, но вообще-то он поповский сын. Ладно, шутки в сторону. Хочешь дельный совет? Я тебе друг. Я тебе помогу. Пойдем в спокойное место и все обсудим. У меня есть план.